Всем привет! Я среди елок вьюга заснеженная, у нас есть такая елка. Значит, здесь у нас 2,20 размер у елки, здесь 1,80 м. Это люкс модель, это обычная. Разница в том, что у них веточки сделаны нитью, провязка идет, и внизу идет, давайте покажем, металлическая подставка, вот, и нитью сделана веточка. Вот здесь идет обычная ПВХ и пластиковая подставка. Здесь размер 90 сантиметров, здесь размер 70 сантиметров. Также есть 60, 1,10 м, 1,50 м. И, в общем, у нас в прайсе на сайте можете посмотреть эту информацию.